Аллилуйя, слава нашему Богу, слава Богу. Аллилуйя, все скажем, слава Богу. Слава. О, слава Богу, Аллилуйя, хорошо. Мы сегодня здесь на этом месте, мы собрались прославить нашего Бога прекрасного, любящего Отца. Аллилуйя, слава нашему Богу. И вы знаете, перед первой молитвой я хотел бы зачитать Слово Божье, Слово Божье. Слово Божье это Псалом. Псалом 102. Давайте откроем Псалом 102. И хотел бы зачитать из 16 стиха по 22. -й. А, 17. Мило же Господня от века и до века, боящимся Его. И правда Его на сынах сынов, хранящих завет его и помнящих заповеди его, чтобы исполнять их. Господь на небесах поставил престол свой, и так своего во всем обладает. Благословите Господа, все ангелы его, крепкие силою, исполняющие слово его, повинуясь голосу слова его. Благословите Господа. Всего Его, служители Его, исполняющие волю Его. Благословите Господа все дела Его, во всех местах владычества Его. Благослови душа моя Господа. Аллилуйя. И самое первое, самое первое, что хотел бы зачитать 18 и правду на сынах сынов, хранящих завет его. И помнящих заповеди его, чтобы исполнять его. Слава Богу, сегодня у нас двойной, тройной праздник. Господь с нами, это первый праздник. Слава Богу. И два праздника, то, что наши братья сегодня приняли, вступили в заповед с Богом и хранящие. Самое главное, знаете, вы вступили, и чтобы были хранящие заповед с Богом исполняющие Слово Его. Это самое главное. Аллилуйя. И Господь, я верю, я верю, и мы с вами, я думаю, что каждый из нас верит, что сегодня радость на небесах. Еще два человека стали Божьими детьми по закону. Аллилуйя. Небесов. Аллилуйя. По небесному Божьему они вступили в завет с Богом. Это прекрасно. Это прекрасно. И, его, и Бога рука на них. Аллилуйя. Бог говорит, теперь ты по, по праву мое дитя, а я твой отец. Это уже заповедь. Заповедь. Аллилуйя. Самое главное, знаете, давайте сегодня будем вместе с, с ними славить нашего Бога за Его милость, за Его доброту, за Его, что Он прощает нас и милует нас и дает каждому из нас возможность быть Его дитем. Он милость его велика. Его любовь велика к нам с вами. Он любит нас и милует. Давайте поднимемся на наши ноги. И в этой первой молитве благословит, пускай каждого душа сейчас благословит Господа. Аллилуйя, мы прославляем Тебя.